Джазовий марафон привів до Запоріжжя. Віртуоз саксофону Євгеній Абін влаштував тут справжній парад солістів. Класика джазу звуки свободи та суцільна імпровізація. Харківський музикант разом із учасниками місцевого гурту Президент цього вечора дали джазу запоріжцям. Програма дуже швидко, за парумінутнею. написали ее, а зал принял очень тепло, очень радушно, очень легко играть, ну радостно, когда публика тебя принимает. На саксофоне Евгений играет уже понад 20 років У 2010 -му музыкант створил властный проект – гурт «Шоу Бот». С выбором репертуара питань не виникало. Музыкант чем универсален, что когда нужно Допустим, элементарным образом заработать денег, ты играешь все, что тебе ну, все, что попросит. Единственное, что я ну, там, не играю русскую попсу. То есть я в этом, ну, пока что с этим не сталкивался. Вот, а так, там, регги, фан, еще может быть какие-то стили, конечно. Саксофон, піаніно, гітара та барабани створили у залі неймовірно романтичну атмосферу. Та згодом до чоловічого джазу приєднався і жіночий голос. Для запорізької співачки це не перший виступ з Євгенієм. Олександра не перестає захоплюватись музикантом. Ну, він дуже легкий чоловік і легкий я. Музыкант, это ощущение вот на сцене. Это и не это не касается сложное произведение или нет, технически навороченное или нет. То есть, вот эта атмосфера рядом с ним вообще очень легко. Это при том, что мы не репетируем, то есть мы встретились там за 20 минут до начала концерта, и уже на сцене мы имеем общение. То есть это очень легко, очень позитивно. Сама такая легкий стикст, Евгений Апин и Пратомана джазом. Музыкант погоджується с думкой, что джаз ⁇ это музыка для обраних. Честно говоря, я часто слышал такое мнение, но оно тысячи раз опровергалось. Ну, оно даже неуместно. Ну и в нашей стране. То есть элитарная. Нет, музыка, она для всех. И то есть, у меня бывали случаи, когда я знакомился с какими-то людьми в метро вот, приглашал на свой концерт. Я хочу популяризировать джазовое искусство. И мало того, там было еще мнение, что это непонятная музыка или сложная. Нет, человеку нужно просто разок прийти на концерт. Вот и все. Мария Маркелян, Ярослав Бардаков. Специальный для медиагрупп